Человек-паук от Insomniac вышел уже больше 3 лет назад. С тех пор умельцы научились взламывать консоли уже прошлого поколения, модифицировать файлы в образе игры, делая своеобразный ретекстур, а также появилось местное подобие машинимы. И сегодня я, как всегда, хочу показать вам, что мне удалось откопать, повеселиться и узнать, насколько сильно получится сломать паучка PS4. Поехали! Ломай меня полностью. Greetings, girl, and welcome to my world of phrasing right up to bat. Is the daisy age and you're about to walk top state? Шеф никогда не понимала Копа-паука. Считала его диким зверем. Наверное, потому что она в игре его так и не увидела. А ведь у Юри был неплохой шанс встретить этого красавца на просторах цифрового Манхэттена. Все шутки про Копа-паука, что мы слышали по ходу прохождения, были лишь сетапами без какого-либо панчлайна. А ведь костюм до сих пор валяется в файлах игры у каждого купившего. И представляет из себя классический костюм, поверх которого натянули полицейскую форму, фуражку, стильные очки и модельку усов игрового Стэна Ли. Самое забавное, что основная часть работы над трико уже была проделана. И оставалось лишь привязать конечности к точкам анимации, и мы могли бы получить один из самых необычных игровых костюмов. Правда, без привязки анимации весь игровой процесс больше походит на какой-то дешевый фанатский мультик. Но как же круто он смотрится в темных локациях. Да еще и моделька одного из наших гаджетов, а именно братишки-паучишки, нашего летающего дрона-помощника, похожего на паучка из «Возвращения домой», заменялась на летающий пончик, отсылающий нас к знаменитому стереотипу о том, что американские полицейские обожают пончики с глазурью. Вот так. Очень обидно, что костюм финальной версии мы так и не увидели, но всегда есть надежда, что мы встретимся с ним во второй части. Но с кем мы точно встретимся во второй части, так это с Майлзом Моралесом. Возможно, вы уже знаете, что в первой игре планировалось выдать паучку не только его улучшенный костюм, но и костюм, стилизованный под цвета Майлза. А также мы бы получили симбиотическое трико. Костюм Майлза уже дождался своего появления в стендалон дополнении, а вот черный костюм мы получим лишь во второй игре. Или... вот и он! Да, это всего-навсего перекрашенный Advanced Suit, но как же брутально он смотрится в ночные промежутки. И не совсем брутально в перерывах на танцы. Просто посмотрите, насколько же он органично вписывается в поведение паучка в моменте в банке. Нет, поборемся на пальцах. Ладно, бьем по морде. Кстати, активировать анимацию танца с помощью мод-меню тоже возможно. Простите, что вам пришлось это увидеть. А вот, кстати, и костюм Моралеса. Да, это не модель Insomniac, как в случае с Копом-пауком, но все равно она выглядит не менее круто. Даже учитывая, что это тоже простой перекрас Advanced. На самом деле, что только не делали с игровой моделькой, и на кого ее только не меняли. Давайте кратенько шлифанем по списку. Паучок бубника без маски, черная кошка со способностями Человека-паука, и местами это выглядит очень интересно, ведь для прыжков по крышам Фелиция использует свой крюк-кошку. Игра за Фиска выглядит не менее прикольно, ведь у него мало того, что сразу несколько костюмов, один деловой, а второй это форма рафта, так еще он явно может потягаться габаритами со мной. Так странно видеть, как эта 200-килограммовая туша летит по городу с акробатической ловкостью. А вот это... Writing your memoirs? Я буду видеть в кошмарах. Как и этого Гарри Осборна, прямиком из той капсулы с зеленой жидкостью и симбиотом внутри. Конечно, прикольно, что Гарри настолько близкий Питеру друг, похожий на него как 2 капли воды. А нет, это и есть сам Паркер. Что за халтура-то, Insomniac? Кстати, и полностью симбиотический костюм, так скажем, версии 2.0, тоже как-то умудрились в игру уместить. Да что там симбиот, костюм из концовки «Нет пути домой» тоже уже в игре. Конечно, это всего-навсего помесь игровой классики и All New All Different костюма, но голубенький блестит, а в ночное время, подключив немного фантазии и перекрасив текстуру асфальта в белый, можно представить себя Паркером из концовки. Можно сыграть за бубника в Open World или за Джордана в открытом мире Майлза Моралеса. И даже вот это... короче, вот это вот. Тут такой обширный список всего заменяемого, что проще сказать о том, чего нельзя сделать. Кстати, скины чаще всего вызывают графические баги. Где-то ломается анимация, какие-то объекты перестают нормально отображаться, как, например, небо и так далее. Да и сам паучок вышел на релизе, так сказать, не без греха. Игру даже ломать особо не нужно, чтобы она частенько баговалась. А на ютубе есть целые подборки, как наш пацифист делает не просто больно, а, я бы сказал, смертельно больно. А в те моменты, когда он перемещается по городу, паучка легко отправить в свободный полет со скоростью света. При помощи уже знаменитого из ваших тиктоков глича на углу здания, который остался даже в Моралесе. Видимо, это какая-то непоправимая болячка движка Insomniac. А если вам вдруг показалось, что игра начинает вас душить, выдавая недостаточно опыта для прокачки, то отправляемся вот в этот район города и начинаем наш обуз. Сколько же разных вариантов, как выйти за границу карты, нашли игроки.
при помощи поездов, автомобилей, тех же слингшотов от углов зданий. Но путешествовать по карте можно не только с помощью багов, но и с помощью дебагов, а именно дебаг-меню. Переместиться в рафт, загрузить кат-сцену, поиграть за Мэри Джейн или поместить Тобика на главный экран. Все это позволяет дебаг-меню. Можно достать побитый антиок-костюм и переместиться в пир или галлюцинации паучка, открепить камеру или даже запустить те самые постановочные сцены из промо-компании. Или взглянуть на недоработанные режимы постеров. И чтобы вы понимали весь масштаб, насколько это крутая вещь, тут можно переместиться к абсолютно любому триггеру миссии, или даже переместить освещение города. Ну а если вам когда-то было интересно, как выглядит квартира Питера Паркера с разных ракурсов, то примерно так. А в соседних комнатах вообще отсутствует хоть какое-то освещение. Можно забежать в апартаменты Нормана Осборна, или вновь наведаться в башню Амбала. И как-то так выглядит комната МJ вне катсцен. Ну и поскольку мы теперь знаем, что имея под рукой дебаг-меню, взломанную консоль и желательно две прямые руки, можно немножко меньше, то возможно поставить в игре своеобразные машинимы. Вот, например, здесь Тобик учит Микрохолланда ставить удар, ведь минуту назад Холланда попустила толпа ряженых супергероев. А что если поставить Моралеса против Паркера? Или против Паркера в симбиоте? Да и полноценные машинимы тоже делали. Например, своеобразный Origin Питера Паркера, поставленный сразу в 2 играх. И сейчас ты, наверное, уже горишь. Хочется досмотреть ролик, побежать спрашивать в комментариях, как в это поиграть, установить все эти моды и что для этого надо, и пока ты не совершил главную ошибку, я тебе скажу, что не стоит этого делать. Вот просто не надо. Для установки этих модов люди взламывают консоль, и уже в образе игры проводят изменения. Все бы ничего, но основная проблема в том, что как и после взлома консоли ради игры, так скажем, GOG-версии, ты не можешь обновлять, подключать к интернету, да и вообще выходить в сеть. Потому что если твой Ethernet-кабель прикоснется к консоли, то тебя ждет перманентный и не просто твоего аккаунта, а всей консоли сразу. И по сути, твоя новоиспеченная плоечка превращается в кирпич. Поэтому проводить взлом консоли ради какого-то костюма Человека-паука я вам крайне не советую. И подсказывать, как это сделать, я тоже не буду. Ну и получается, что на этом у меня все. Мы уже на пути к 5000 преданных красавцев. Спасибо, что смотрите и делитесь с друзьями. Это мы, как говорится, уважаем. Не забудь поддержать видео своим теплым комментарием и конфетным лайком. А на этом уж точно все. Спасибо за внимание и до скорых встреч. Greetings, girl, and welcome to my world of phrasing right up to bat. It's the daisy age and you're about to walk top stage, so wipe your lottos. Да, это всего-навсего перекрашенный Advanced Suit, но как же брутально.